Покажи на несколько кадров. Покажи. Это задержание было автомобиля, где находились преступники. Это преступники вооруженные, которых отпустила милиция. Это то, что у них было в багажнике. Це ранені работники агрофірми. Ну, ще один, буквально. А це їх кількість. Оце з таким інструментом вони приїхали косити врожай, який їм не належить, який належить агрофірмі карнавські. Я таких сокир в житті не бачив ніколи. И вот еще одна фотография, отстрелянные патроны. Добрый день, уважаемые журналисты. Я депутат областного совета Николаевского Вадим Мериков. Вы знаете, Николаевская область – прекрасный край, южный край, край судостроителей, край портовиков, край хлеборобов. Но поверьте, у нас беда. И беда эта пришла вместе с провластным покращением життя. Я по сути, Арсений Петрович, депутаты Николаевского областного совета обращаются к вам, инициировать временную следующую комиссию по работе правоохранительных органов за 2010-2013 год. Именно в этот период совершаются все данные преступления. И последние, которые были 18 июня, и те, которые происходили на протяжении этого времени. А это заказные убийства, это разбойные нападения на фермеров, на простых мирных жителей. И это даже не 18 мая. Гораздо все серьезнее. Арсений Петрович, от депутатов областного совета к вам обращение. Шановные журналисты, если... Як...